Следующий урок называется «Как добиться результата в любом деле». Мне это нравится. Как добиться результата в любом деле. Принципы, которые помогут вам и вашей организации реализовать свой потенциал. Евангелие от Иоанна 15:8. Тем прославится Отец мой, если вы принесете много плода и будете моими учениками. Притча 14:4. Где нет валов, там ясли пустые, а много прибыли от силы валов. Okay, now. О чем тут речь идет? Речь идет здесь о результатах. О чем? Не слышу. Не слышу. Речь тут идет о результатах. То есть, можно много бегать, много бежать, много суетиться, много чего делать, но при этом не иметь никаких результатов. Такое возможно или нет? А пример такого, что где вы видели такое, чтобы такое было? Что можно много делать и не иметь результата. Кто знает такой пример? Нет, тут не идет уже о сангвинике. Тут о сангвинике мы уже закончили тему сангвиник. Допустим, кто из вас уже работает непрестанно последние 40 лет. Вы работали 40 лет в вашей жизни. Или проработали 40 лет, или 30 лет в своей жизни. Проработали. Вы? Да, проработала. Что-то не верится, потому что вы молодые, 38 говорите. 42 года. 42 года проработали. 45. 45. Где ваши яхты? На рейде. Результат. Что вы можете... Я почему вам говорю? То есть люди, которые работали 30 лет, 40 лет, и ничего, буквально показать. И нищие сидят. Работать же, а зачем тогда работать? Работать же вроде бы, в принципе, чтобы она что-то дала. Или что? Или просто чтобы крутиться. Вот, а я вам хочу сказать, что так и происходит в этом мире. Многие работают. А почему? А надо работать же. А чего ты работаешь? А цель какая? А как это цель какая? Хожу на работу. Обязан ходить. Хожу на работу. А что ты тогда покажешь? А что толку, что ты ходишь? А что толку? А как это толку? Я же хожу. Хожу на работу. У меня работа. Куда ты бежишь с утра до вечера? А на работу. А чего ты туда бежишь? А как это туда, куда? Все бегу, и я бегу. Видишь, к чему коммунизм довел? Стадный менталитет. Но о чем мы хотим с вами разбираться сегодня? И не о том, лишь бы бежать. И не о том, лишь бы заняться чем-то. Хорошо. Кто из вас, присутствующих здесь, уже в эту церковь входят 10 лет? 10 лет. Вы ходите 10 лет. Я вас знаю. Вы ходите 10 лет. Я знаю. Вы ходите 10 лет. 12. Кто еще ходит больше 10 лет? Или 10 лет? Вы ходите 10 лет. Хорошо, теперь приездом. А я сейчас вам задам вопрос. А толку?
Ну как? Сестра спрашивает, ну как? Вот толку, скажите мне. Это практически, я задаю вопрос. То есть, не то, что я вас осуждаю, не то, что я на вас наезжаю, просто задаю вопрос. Нуждаюсь в ответе или в объяснении. Ну толку. Хорошо, кто мне скажет толку? Что у него есть толк от того, допустим, что он ходит или ходил 10 лет в церковь. Кто мне скажет? Поднимите руку. Не, толку, вы мне скажете, какой толк с того? Вот бабушка тут поднимает руку. Я хожу в эту церковь всего лишь около 2 лет. Но вы не попадаете в категорию, где те, которые попадают в категорию, о которой мы с вами говорим. Я хожу в церковь 12 лет, будет 20 ноября. Я работала совершенно по другой профессии. Сейчас я служу старшим менеджером духовного. Я говорю толку. Вот девушка там понимает. Я научилась принципам преуспевания, избавилась от долгов. Я преуспеваю не настолько, может быть, успешно, но я считаю себя преуспевающим человеком благодаря принципам, которые я изучала. Я освободился Бог освободил меня от вредных привычек. Бог восстановил мою судьбу еще с юношества. Вот, я преуспевающий человек. Вот, у меня счастливая семья, благодаря тем принципам, которые я за 10 лет. Я миссионер, я пастор, я служитель. Вот, и я отец почти, я семьянин. Кто еще вообще свой причин назвать толку, что ты ходишь в церковь? Не вижу рук. Руки не вижу. Но не вижу руки. А где рука? Толку, что вы ходите в церковь? Я хожу в церковь 11 лет. За это время покаялась я, вся моя семья. Через меня в нашей церкви открылось несколько организаций, в которой я была президентом одной организации детской, потом молодежной участвовала, сейчас семейный клуб. Через семейный клуб уже в этом году покаялось 20 человек, и эти люди уже есть служители. Я есть депутат нашей мирской рады, благодаря тому, что я есть служитель этой церкви. И я работаю в мирской раде, тоже работаю, и благодаря нашей работе поднимается уровень и авторитет церкви. Видите, толку есть. Хорошо, кто еще мне скажет толку? Вы подойдите сюда, а то я буду много бегать, получается. Толку. Здравствуйте, меня зовут Леся, и я в церкви уже 13 лет. 13 лет назад меня Бог сюда привел с наркотической зависимостью. То есть около 9 лет я употребляла наркотики. И сейчас 13 лет полной свободы. И эта полная свобода отображается в чем? В 35 лет я пошла учиться в университет международных отношений. Я на 3-й курс перешла. Потом я являюсь председателем социальной организации «Жизнь на все 100%», которые просто дают бесплатно помещение в городе, все эти вещи. Кстати, вчера пастор, такое помещение мы выбили почти в центре города. Просто евро, бесплатно все это. Ну ладно. В общем, купили уже землю от этой организации. У меня есть стационар женский, единственный в своем роде. Что, наркоманка такое делает? Ну, бывшая наркоманка, конечно, бывшая наркоманка. Но это только по факту, что наркоманка. Потому что, когда я на себя смотрю сейчас со стороны, в отображении даже в зеркале, я даже не верю, что я такая красотка. Это только Бог может делать такие вещи. Раскрывать меня как женщину, как пастыря, как бизнес-леди. У меня есть свой бизнес, который развивается. Я серьезно, Бог меня в этом поднимает. В общем, учусь, жена, в счастливом браке. Бог подарил меня как жену, и мне подарил мужа. Ну, в общем, супер. И все идет только вот в прогрессии, все идет только в развитии.
Только вот так будем с вами разговаривать теперь. Вот только так будем с вами сейчас разговаривать. Толку. Не это только, тогда думай сам. Потому что мы тратим жизнь. И за эту затрату надо что-то иметь. Кто-нибудь слышит меня? Да? И неверующие люди, между прочим, они вот так смотрят. Если они на вас смотрят вот так, и вы ничего не можете говорить, и они говорят толку, и ты говоришь, я знаю, что Бог, что, я иду на небо. А когда ты придешь на небо, тогда договоримся. А теперь вроде бы ты еще на земле живешь. Окей. Итак, о чем сегодня? Как добиться результата? Скажите результата. Как добиться результата? Результат. Суть не в том, что вы ходите в церковь, ну что толку? Суть не в том, что ты читаешь Библию, ну что толку, что это тебе дает? Суть не в том, что ты молишься, ну что толку, что это приводит? Суть не в том, что ты слушаешь пастор Сарандея, или ты пожимаешь ему руку. Ну что толку, что ты тут слушаешь? Ты слышишь меня или нет? Поэтому, как добиться так, чтобы не просто чтобы наша жизнь не просто была переполнена занятиями, но деятельностями и суетой. А чтобы мы могли минимально делать и максимально иметь. Вот это интересно. А? Вот мне говорят, вот это очень интересно. Хорошо, если интересно. Давайте тогда разберемся, как это делать. Помните, вот девушка там была вчера на помазании, или позавчера это уже было? Позавчера, воскресенье, 21 год, да? 40 лет еще не прожила, и 60 еще не прожила, 21 год. И причем из этих 21 года только год всего в церкви. Но молодец, потому что она человек действия и человек результата. За это год, когда она в церкви, она поняла, что она в нищете жила. Как раз, между прочим, я ее видел сегодня в видеокассете, где она записала год назад, когда она ничего вообще еще не имела. Жалко была девушка, как Стелла. И теперь год спустя, когда она поняла, что она живет в нищете и в долгу, не потому что Бог ее ненавидит. Она тогда ходила и грелась на лидера, что меня не любят, мне никто не подашки не дает. И когда лидер ее от футбола подашки, и в кассету возьми, и на проповеди ходи. И она спустя год, она пошла эти кассеты, и не просто слышала, и лишь бы дежурной, но галочку ставить. А изучала по 4 раза каждую проповедь прослушала. А проповеди там, ой-ой. И каждый из них по 4 раза слышал. И что вы думаете? Результат. Через год она уже других понимает. $10,000 в месяц. Ну, это просто как бы, как она назвала? Пассив, да? Не зарплата, это как бы... Нет, это пассивно, она говорила пассивно, да. И что помимо этого еще есть вот, да, зарплата, да. Еще есть актив помимо этого. Еще и у нее бизнес разный. Это после года, потому что она здесь пошла. Итак, как не просто суетиться и бегать по жизни. Можно набегаться так, что скоро стукнет 70, стукнет. Можно так набегаться, что уже лежать будешь. Поэтому как жить так, чтобы результат иметь, а не просто набегаться деятельностями. Во-первых, тут в этой книге говорится о лидерстве. Как делать так, чтобы люди твои были результативными, плодовитыми. Они говорят, первый пункт, надо делиться что-то. Надо, чтобы люди имели, владели, я по-другому скажу, хорошо? Они здесь говорят,
говорят. Они говорят, делают, люди делают, что говорят. А я еще говорю по-другому. Я хочу сказать, что люди могут что-то делать и кем-то стать, когда владеют информацией. Скажите информацией. То есть надо владеть информацией. Если вы хотите, чтобы ваши люди достигли какой-то цели, дайте им цели. Поставьте им, задайте им цели. Дайте им информацию. Поделитесь с ними, как это делать. Научите и обучайте их. Понимаете меня или нет? Это первый пункт. Второй пункт. Но здесь еще говорится, то, когда вы говорите, даете информацию, как людям это запомнить. Ну, во-первых, авторитет того, кто говорит, понятно, да? Если пастор. Люди прислушиваются, когда человек, который говорит, сам результат имеет. Когда он личность. Во-вторых, как запомнить, то, что, как, чтобы люди не просто вас слышали, а чтобы они пошли и сделали. Или вы сами, как вы можете делать. Когда вы повторяете, вы помните, эта девушка, она повторяла каждый проповедь по 4 раза. И здесь говорят, что наука уже доказала, что чтобы люди купили товар, надо повторить 8 раз рекламу. 8 раз. Люди должны слышать 8 раз, чтобы оно запомнилось. Это как все проповеди. Если будете слушать по 8 раз, тогда у вас будет достаточно мотивации, чтобы идти делать. Понимаете меня, не? Следующее. Люди тоже слушают и делают то, что вы говорите, когда это практично, когда это с жизнью связано, когда это можно делать, когда это можно реализовывать. Тут написано уместность. То есть, когда люди, когда это соотносится к жизни, когда это практично, когда можно это делать. Когда люди говорят, слушай, можно это делать. Слушай, это кто-то уже сделал. Я вижу, что кто-то уже сделал. И следующее, люди делают то, что вы говорите, или вам хочется делать то, что вам говорят, когда вам не только рассказывают в словах, теории, а когда вам еще и показывают на практике, или демонстрируют наглядно. Потому что люди запоминают 70%, когда показывают наглядно. Не только когда они слушают ухом. Когда ушами слушают, только 10% делают. Но когда вот это самое, еще и видят, то они могут 70% возможности, что они это и сделают. Поэтому лучше покупать видеослужение, чем аудио. Следующее, как люди, то есть первый главный, помните еще, как люди могут не просто бегать по жизни, а плоды принести. Во-первых, главная причина информации надо владеть. Помните, да? А потом мы говорим, как не просто информация, как информация не пошла пустую. Я вам дал эти пункты, да? А теперь, кроме информации, что еще люди могут иметь? Как не просто пустую бегаться. Надо правильную информацию иметь. Помните, почему мы начали о деньгах говорить? Потому что мы имели информацию о молитве, мы имели информацию о постах, о вере, о чем угодно, духовное какое-то, пока мы живем здесь на земле. А потом мы поняли, что эти сами по себе законы не дают деньги, потому что, чтобы иметь деньги, надо знать законы о деньгах, законы денег надо знать. И поэтому мы начали давать инструкции, надо еще иметь правильную информацию. Правильно? За это мы говорили первое. Второе. Люди делают то, что им не просто рассказывают информацию, но то, что им показывают на практике. То, что им показывают на практике. Как вот, допустим, если вас учили, как что-то делать и так далее, войдите в какую-то группу, или найдите лидера, или найдите начальника, кто уже это делает, кто уже в этом через который можете обучаться и так далее. То есть, если мы говорим, найдите домашнюю группу или ведите домашнюю группу, надо сначала, чтобы вам тоже показали, чтобы вы знали, как ведется домашняя группа. Тогда будет легче. Люди, тогда вы сможете тоже начинать свою домашнюю группу. Или если мы говорим, веди ночную молитву, а ты никогда не видишь, как ведется ночная молитва, будет тяжело. Понимаете, да? И здесь говорится еще такой пункт,
Почему люди не показывают хорошие результаты на работе? Во-первых, это подтверждение того, что мы говорим по поводу информации и практики. Потому что не знаю, что надо делать, опять информация, да? Поэтому, если человек не знает, никак не может принести результат. Второй, не знают, как делать, что делать и как делать. Тоже информация, как делать. А потом, не знаю, зачем это надо делать. Значит, не знаю, зачем, не хватает информации, не хватает мотивации также. А потом, может быть, есть обстоятельства, которые просто не позволяют, которые не под властью, они не могут изменить. Когда человек не может что-то изменить, тогда он просто заложник. Но, в принципе, с Богом все возможно нам. Аминь. И теперь следующее по теме. Насколько рекомендаций по подготовке людей? Нисколько рекомендаций по подготовке людей. Вы помните, тема наша это лидерская, так? Мы говорим, как вы можете людей поднимать. Поэтому, как вам подготовить людей или поднимать людей? Во-первых, написано, хорошо выбирай людей. Ну, как вам сказать? Выбирать, да, это надо откуда-то найти, чтобы его выбрать. Да. Ну, с улицы не подберешь, да. Но я скажу так, по-другому. Чтобы выбирать, я бы поставил второе, первое. Я бы поставил второе, первое. Я бы сказал, сначала начни служить людям. Хорошо относиться к людям. Тоже быть любимым, то должен сам быть дружелюбным. То есть сначала люби людей, показывай пример. Люди тянутся к тебе, когда ты даешь им дружелюбие. Когда ты начни самому относиться хорошо к людям. И тогда они начнут за тобой следовать. Из тех людей, которые за тобой уже следуют, тогда ты можешь кого-то выбрать, сделать лидера и так далее. Вы понимаете последовательность, да? Следующее. Дай им инструменты. Ну, по-русски, как это лучше сказать. Дай им оружие, дай им способности, дай им оснащение, дай им оснащение, вооружить, снарядить их. И вот это лучше просто. Просто снарядить их, вооружай их. Следующее. Покажи им, как использовать, как практически эти снаряжения использовать, как эти оружия использовать, как эти методы и так далее использовать. Покажи на практике. Допустим, я постоянно говорю о уединении, да? И многие люди думают, ой, что такое уединение? Страшно, потому что они еще там не были. Аминь. Если там побудут с кем-то, допустим, уже легче будет. Следующее. Дай им знать, чего ты от них ожидаешь. То есть, если ты не можешь поставить задачу, если ты не сможешь формировать задачу людям, люди будут тебя подводить постоянно. Следующее. Наблюдай за ними и прислушивайся к ним. То есть, нужно не только быть инструктором, который только дает информацию и дает инструкции людям, и сам не выслушивает, как люди это понимают. Поэтому ты думаешь, что тебя люди слушают и поняли, что ты хочешь говорить. Они слушают то, что они хотят слушать. Поэтому зачастую нужно выслушать людей обратно, чтобы понять, что они поняли. Если вы хотите быть лидером успешным, надо всегда давать задание людям и говорить им, чтобы повторили вам то, что они поняли. Если они не будут вам повторять, они будут делать то, что они хотят делать. Не оставляй их, пока они не достигнут успеха. То есть продолжай наставлять людей, контролировать, наставлять, вести. И чтобы, а то ты думаешь, что уже получится, они сдались уже давно. Систематически проверяй, как идут дела. Видите, это то же самое, да? Постоянно высказывай одобрение и поддержку, это нужно. Всем мы нуждаемся в одобрении и поддержку. Совместно с человеком, которого ты обучаешь, выберите, кого, в свою очередь, мог бы обучать он сам. То есть, чтобы он тоже имел практику. Аминь. Так, значит, это все под пример. Как показывать людям пример. Следующее. Делается то, что подается. Измерению. Тут имеется в виду о том, что, во-первых, ты даешь людям информацию. Так? Во-вторых, ты показываешь им на практике. Третий,
выставьте им задачу так, чтобы они видели начало и конец. Чтобы можно было измерять это дело, чтобы можно четко видеть. Мне надо делать 1-2. Мне на это нужно 2 часа. Мне, допустим, для этого нужно, допустим, позвонить. Или мне нужно, допустим, зайти в гости. Или четко. То есть, чтобы люди видели конечный цель той задачи, которую вы им даете. Если вы просто даете им абстрактно и в общем, очень часто люди не видят конец. И они не знают, смогу ли я посвятить мое время этому. Смогу ли я себе позволить это делать? Это не украдет мое время семьи или в дома или что-то. То есть объемный. Надо, чтобы емкость дела была всегда известна. То есть если, допустим, мы говорим, надо зарабатывать деньги, как, что, из-за этих всех сложностей, эти все вопросы, многие люди отпускают руки. Но если они знают, пойди к кому-то, тебе все расскажут, или продай квартиру, а он говорит, а как продать квартиру? Получается, я звоню туда посылаю, мало кто может выдерживать, отпадают на дороге. А если четко, вот это надо делать, и это, он говорит, если я сделаю эти 3 шага, значит все будет. Я просто хочу знать, что если я эти 3 шага сделаю, значит я получу то, что я хочу. То есть они хотят знать четко последовательный конечный результат. Понятно? Поэтому нам надо знать, надо уметь вот так ставить людям задачу, чтобы было видно конец уже сейчас. Даже сам Бог говорит, что я есть альфа и омега. И зачастую Бог сначала рассказывает нам конечный итог, куда мы даем. И он дает детали, может быть, не рассказывает, но он показывает тебе конец, чтобы ты видел, что все хорошо будет, все закончится хорошо, чтобы ты мог иметь терпение идти дальше. Понятно, нет? Поэтому для того, чтобы можно вот так ставить задачу, какие они должны быть, как мы должны эти задачи формировать. Во-первых, они должны быть конкретными. Во-вторых, они должны быть измеримыми. В-третьих, они должны быть достижимыми. То есть не надо ставить людям задачи, которые нереальны. Надо, чтобы человек знал, что это нормально, это могу, это смогу, это делать. Поэтому надо ставить задачу порой по силам людям. Потому что кто-то видит, что он может больше, для него это достижимо. А для кого-то, наоборот, надо уменьшить это, чтобы он увидел достигаемость дела. Следующее, это уместными. То есть подходит ли это дело или нет. Следующее, надо, чтобы этот человек мог нести это дальше. Не просто как говорит, что вы мне рассказали, как мне теперь кому-то рассказать. А надо так рассказать, чтобы он настолько это усвоил, чтобы он сам мог кому-то это рассказать дальше. Чтобы ему было удобно это делать. Следующее, конечно, надо, чтобы это было библейски, чтобы это не было задача, не было против воли Божьей. Итак, следующий пункт, 4. Если мы хотим иметь результаты, помните, нужно делать информацию давать, потом на практике показывать, а потом надо давать четкие, измеримые, емкие, то есть задачи. Теперь 4. Это нужно уметь. Если вы хотите иметь, слушать, это самый, наверное, важный пункт. Если вы хотите иметь результаты по своей жизни, а не просто ходить и бегать, и засраться по жизни, вам нужно научиться конфронтировать. Что такое конфронтировать? Это значит, что умение порой сказать «нет», чтобы вы не оставаться там, чтобы вы не застраивались в пути, жизненные пути. Чтобы вы не получили, что, вот, допустим, пошел на работу, да? И из-за того, что неудобно уволяться, неудобно, это сам, ты ходишь на эту работу 30 лет, толку нет, ты не ощущаешь, это неудобно, и так и ходишь. То есть нужно воспитывать в себе такой, качество характера, когда ты сможешь сказать, ребята, это не пойдет,
Мне это не нравится, я не буду молчать. А что большинство людей? Не нравится, но молчит. Они не боятся конфронтировать, потому что боятся, подумают обо мне плохо, или дело развалится, или если ты знаешь, что нет перспективы, не бойся портить отношения, не бойся сказать, потому что очень часто даже многие люди не конфронтируют и не могут оторваться. Почему? Потому что они постоянно думают, а я не хочу портить отношения. Все равно это отношение попортится, потому что это только попортится еще с болями, еще с больше худшими результатами, потому что ты не делаешь вещи вовремя. Поймите, ребята, если вы не сможете конфронтировать, ничего не изменится. Допустим, вы живете с человеком нерасписанным, как это называется, гражданский брак или блуд, и вы говорите, но он обещает расписаться, но у него квартиры нету, но он хороший человек, но у нас общий ребенок, но разные какие-то ерунду какую-то будешь. Ведь ты можешь вот так 30 лет жить, а потом, когда тебе уже 50, он говорит, бабушка. До свидания. У меня есть молодая. Иди гуляй. Мне молоденькая нужна. Так и происходит. Так и происходит. Зачастую так и происходит. Вот видите? Зачастую так и происходит. Вместо того, чтобы ты конкретно поставил, чтобы вы разбирали ваши отношения. Ой, ну я попозже скажу. Ой, я потом скажу. Ну подожду, пока это самое. Это проблема. И то же самое по работе. Многие из вас, вы видите, что человек неэффективный. Он не делает то, что от него требуется. Но он верующий, он из церкви, не хочу обещать. Не хочешь обещать, ты будешь уроны терять. Убитку носить. Или наоборот, ты ходишь на работу, начальник, эта работа, ты знаешь, что это не то. Ну, или начальник не устраивает, или то деятельность не устраивает. И ты туда, гробишь годы гробишь. И говорю, можем что-то изменить. Слушай, ничего не изменится, пока ты сам не конфронтируешь. Само по себе ничего не меняется. Чтобы вы знали. Эй, празднись. Ничего само по себе не меняется, пока ты не станешь и не скажешь нет. И не поставишь жесткие конфронтации. Ничего само по себе не меняется, дорогой. О, я попозже отношения. Пускай сейчас попортишь, чем когда тебе уже будет 60 лет попортиться. Когда ты уже не успеешь ничего делать. Поэтому многие из нас результата нет, но потерплю еще. Результата нет, но еще может быть. Результата нет, но еще посмотрим. Результата нет, уже все, сидим и стал. Поэтому некоторые из этих мужиков, которые тебе обещают, завтра будем, давай, еще не подумай, давай будем встречаться, тебе скажу, когда же, не трогай меня, не дави на меня, я не давлю, я не хочу, чтобы он сказал, я на него давлю, ты своей душевностью, собери сумки и втекай оттуда. Вот. Это очень важный момент, потому что многие зачастую не можем говорить правду. Итак, жены мужья даже в семьях, итак, мужья в семьях не могут говорить правду. И говорят, само собой, может быть, сам Бог откроет. Бог, у него нет рта. Его рот, это твой рот. Бог на небе сидит. Губы у него нет, и языка тоже нет. Сам скажи. Написано, что мужик умирает только один раз. Поэтому пускай будет смерть. Один раз наступает смерть, не дважды. Все. Ничего не будет. Вот это очень важно. Но здесь хороший пункт. В случае конфронтации, проверь себе. То есть нужно уметь правильно конфронтировать. Нужно иметь, может быть, не самое лучшее слово конфронтировать. Как по-русски можно сказать?
Конфронтация самый, конечно, такой четкий, самый... Оставить, наверное, свою позицию. Да? Оставить свою позицию, оставить. Вот, остоять. Вот, как можно правильно остоять? Надо уметь правильно так конфронтировать, остоять. Первый пункт. Надо себе задавать вопросы такие. Сразу ли я пошел на конфронтацию? То есть надо всегда давать людям шанс. Ну, думать. Может быть, вот, нельзя мгновенно что-то, кто-то неправильно что-то сделал. И сразу же ты даже не проверил. Может быть, я неправильно видел, может быть, я неправильно понимаю. То есть не надо быть слишком агрессивный. То есть хотя бы один шанс надо дать человеку. Я лично всегда даю людям 3 шанса. Но на 4-й раз, все, это уже все. Конец. Но не давай шанс всю жизнь. Следующее. Отделил ли я личность человека от его неправильных действий? То есть, допустим, однажды я разбирался с одним, одна сестра в церкви, упал в грех, там, блудил, и пришла и говорит: пастор, вы теперь не будете, вы меня теперь уже не будете воспринимать, вы теперь меня не будете любить. Кто тебе сказал? Все, решили вопрос. Я уже не помню, я уже забил. Я уже не помню. Все, мне нужно просто, чтобы мы решили вопрос. Покаялась. Все. Я даже уже не помню. Себе смотрю, как я раньше, как будто ничего не было. Потому что Бог есть такой тоже. Мы не должны людей ненавидеть или на людей что-то держать. Мы должны уметь различать людей от их поступков. Мы осуждаем поступок. Мы осуждаем грех. Но людей приближаем, любим людей все-таки. Понятно или не совсем понятно? И надо уметь это делать. Любой человек может спотыкаться. Но если вы будете смотреть на человека как плохой, значит вы в корне правы. Потому что получается, что нету плохих людей. У каждого человека есть хороший. И плохой каждый способен делать. Но изначально Бог нас создал по образу и подобию. Изначально Бог создал нас хорошими. Написано, Он посмотрел на Его творение и говорит, что хорош очень, весьма. Поэтому человек изначально хороший. Но дьявол потом это все и корова, и плод плохой. Плод плохой, человек хороший. Поэтому человек может жить либо по-плохому, либо по-хорошему. Но нельзя сказать, что человек просто плохой и все. Поэтому мы видим его поступки, плохой поступок. Мы его обличаем. Если он меняется, значит, он может стать хорошим, у него шанс. Но если он не меняется, он остается плохой. Но я сужу его конкретно сейчас по этим плодам. Если я смогу от него отделить этого греха, то тогда он хороший. Если я его не могу отделить, если он еще связан с этим, тогда он плохой. Но мы должны знать, что люди сами хорошие, по сути. Они просто делают что-то плохое. Непонятно совсем. Люби человека. Даже если он продолжает делать плохое. Люби его, как его суд, он хороший. Он Божье творение. Люби его, как суд, как человека. Но не надо обнимать и не надо принимать его поступки. Это важно. Потому что если это у вас не будет, я вам скажу, как опытный пастор, то вы будете постоянно в расстройстве жить, в обиде жить. Вы будете постоянно жить в унынии, депрессии. Вы будете постоянно жить в какие-то, у вас раны будет, дискомфорт будет. Допустим, кто-то, вы ко мне подошли вчера, да, и говорили, что, пастор Борис, на вас это самое, после того, как вы говорили, я хочу, чтобы у вас было... А я говорю, а у меня все. Вот я это говорю тогда, все уже. Для меня он уже товарищ опять. Только я ставлю границу, чтобы не нарушить, чтобы не повторить то, что делалось. Но как человек, это самое, класс, я как будто вообще ничего не делал. Вот я такой. И я думал, что я благодарю Бога, что у меня такое сердце, потому что если бы не так, столько людей обижают. Можно было бы уже
могилу идти раньше времени. И с таким отношением вы можете всегда жить в мире в семье. Не смотреть на мужа или на жену, как он мог, как он мог, он сикой. Он что-то делал, но это не он. Разделить между действием человека и это самое. И поэтому, когда вы конфронтируете не его как личность, а его грех. Понятно? Следующее. Разбирался ли я исключительно с тем, что человек способен изменить? То есть надо, разбираться, если разбираться, да? Надо разбираться с тем, что человек может изменить. Он силой что-то изменить. Допустим, некоторые люди говорят, я помню, я жил в общежитии, и кто-то говорит, смеются постоянно, это мои одноклассники. Он вообще не тоже одноклассник, однокомнатный, живут со мной в комнате. Смеются постоянно от этих людей. Но что он сделал такое? Я даже не знал разницу тогда. Он говорит, это же жид. А что такое жид? Это еврей. Посмотри, он не красивый. Я говорю, почему? Я их не люблю. А почему? Они некрасивые, говорит. Потому что они спят друг с другом, сестрой, поэтому они получаются некрасивыми. Я говорю, слушай, можно смеяться, можно осудить человека за то, что он сам виновный, что он может поменять нос, а он не поменял, да? Он может зубы чистить, а он не почистил. Я говорю, посмотрите на меня тоже, кожи, вот. Это же негры. Я их не люблю, не воспринимаю. Куда ты ходишь в церковь? Негру. Но зачем вы меня, как это, не то, что нельзя, вы вините меня за то, что я родился, негру, кому ходишь в церковь? Негру. Но я не могу это поменять, же факт, я бы с удовольствием, чтобы хотя бы вас не обижать. Чтобы не поделать это теперь уже, я об этом, просто факт, я урок, говорю, что не надо, как пример, что не надо людей конфронтировать и осуждать или судить по тем вещам, которые они не в силе, не под властью им. То есть, ты говоришь, вот фигура у тебя такая. Я не могу 20 сантиметров добавить себе. Или, даже 2 сантиметра не могу добавить. А я люблю высоких. Что мне теперь делать? Что мне теперь уже делать? А я вот худых люблю. Или, что мне уже делать? А раньше могу ходить в спортзал, могу не кушать, но умру. А чего вы хлопаете-то? Очень рада и признательна, что вы есть в этом мире. Очень жаль, что я не признавалась до сей поры, что вы действительно негр. Да, честно говоря, немножко противостояла этому миру и моему сознанию. И сейчас я очень рада вам. И очень рада, что вы есть в этом мире. И вы радуете своим присутствием, своим словом. И несете Слово Божье в этот мир. Дай вам Бог и нам тоже. Будем благословенны. А вы сколько здесь? Я буквально неделю назад только пришла к Иисусу. И, слава Богу, познала, благодаря вашей церкви, благодаря, наверное, Духу, который царит в вашей церкви. Всегда противостояла против этого, а на сей день дай вам Бог всем. Будьте благословенны все присутствующие. И дай Бог вам всем, что мне дает Бог от этой церкви. Аллилуйя! А как вас звать? Майя. Майя? Да. А вы из какой церкви? Кто ваш пастор? У меня пастор Юрий. Юрий Николаевич. А его фамилия есть у него? Первый раз у меня. Первый раз? Да, первый раз я у него принимала. И через вашу книгу... У него фамилия есть какой-нибудь?
Да нет, у меня просто телефон. Нету, да? Да. И вы знаете, через вашу книгу, собственно, честно говоря, Иисуса Христа, как такового, я, понимала, что есть, и до сей поры никто мне не дал ответ. Действительно, был он или не был. А вот вашу книгу прошла Иисус, которого ты не познал. И, честно говоря, за свои годы, столькие годы мытарствований, искания истины, и я нашла ее здесь, и именно в этой книге. Аллилуйя! Слава Сандею и его церкви! Прославляю его во веки веков! Пусть царствует и дарит мир всему миру! Будьте благословенны! Спасибо. А что вы хотели сказать? Да, слава Сандею на самом деле. Майя, молодцы. Я так рад за вас. Потому что это искренне. Теперь вам придется мне помочь менять общественное мнение. Потому что меня же камнями готовы забросать. В городе, да? Ужас. Потому что они меня не знают. А теперь вы познали теперь. Вы говорите уже слава Сандею. Видите? Да. Да. Теперь нам надо это... Видите, некоторые даже видят эту мою книгу, даже не берутся брать в руки. Видя фотографии, Сандей, ой, гипнотизирует. Да, нас рады за вас. Окей, дальше. 5 минут осталось, поэтому... Здесь у нас есть метр, который считает 6. Хорошо. Конфронтация. Вы будете сами уже пункты считать дальше. Кроме конфронтации, люди имеют результаты и производят результаты, когда они знают, что их дела, что они занимаются, да, вознаграждено будет. Когда они знают, что будет результат. Когда человек понимает, что будет плод или будет вознаграждение, они как-то с усилием и желанием как-то стимулируют их, они более это самое делают. Поэтому лучше людей стимулировать вознаграждением каким-то. Результат вознаграждается, а не усилия. Да, это тоже важно, что люди должны... Но люди получают стимуляцию за то, чтобы производить результаты, потому что они знают, что их будут награждать. Но какие бывают, допустим, стимуляции, и какие бывают способности, как это называется, побуждение, чтобы люди действительно произвели результаты. Будьте искренними с людьми. По возможности, quality. Вот как Майя меня сейчас похвалила, уже вот результат идет. Вот. Quality в глазах, quality на людях. Говорите людям конкретно и по существу. И подкрепите ваши слова делами. Выражайте похвалу письменно. Вот, но мне очень нравится еще одна тема здесь. Очень нравится. Потому что это делали исследования по всему миру. Сами 500, вы, наверное, слышали, 500 самые успешные компании мира, да? Forbes делает. И в результате этих исследований вот вывелись такие пункты, что они имеют общее, эти все предприятия, что позволило им иметь такие результаты. Почему они имеют результаты, результативности. И наука, это социология утвердила, что эти все компании делали эти пункты. И если мы будем делать эти пункты, то мы можем достигать тоже результаты. То есть, помните, если принципы, жизнь предсказуема, помните, если мы будем знать принципы, и мы будем это тоже повторять,
мы сможем тоже иметь такой же результат, который кто-то когда-то имел. И какие, чтобы быть плодовитым в жизни, чтобы жизнь наша была плодовитой, какие еще принципы нужно иметь? Во-первых, надо настраиваться на то, чтобы быть лучшим. Здесь написано превосходство. Превосходный дух надо что иметь. Надо быть лучшим. Это Библия нам говорит об этом. Он говорит, что вы будете главой, а не хвостом. Если вот все, любая фирма, любая церковь, любая организация, что стремится быть лучшим, даже если он не будет лучшим, то он какой-то результат будет иметь. Это если человек стремится, это так говорится, что если ты хочешь попасть в Луну, стремись к звездам. Потому что он намного сотни раз дальше. Если ты не попадешь на звезды, ты хотя бы попадешь на Луну. Следующее. Не будьте непосредственным, не довольствуйся непосредственностью. Это посредственностью, слушай. Не довольствуйтесь посредственностью. Не довольствуйтесь посредственностью. То есть не будьте средним. Многие люди успокаиваются на то, что у меня человек 500 есть. Неплохо. 200 человек. Неплохо. Но будьте, стремитесь к тому, чтобы быть только первыми, а не последними. Больше, выше. Будьте прагматами. Следующее. Все компании, все люди, все группы, которые достигают какие-то успехи, они имеют такое же качество, как они преданы достижению цели. Они преданы, будьте преданы, преданность к делу. Будьте на 100%, не на 90%, не на 99% даже. Будьте полностью преданы цели. И тогда вы можете достигать цели. Следующее. На пути достижения цели будьте порядочными, потому что за вами наблюдают. Если люди теряют на вас веру, все, вы теряете возможность продолжать достигать цели. Поэтому порядочность нужна, чтобы сохранить людей и сохранить темп. Следующее. Проявите уважительное отношение к людям. Потому что через людей если вы производите товар, вам нужны клиенты. Если будет хорошее отношение к клиентам, они будут возвращаться. Если вы музыканты, все равно надо аудитория. Если вы проповедник, надо прихожане. Пускай у вас будет хорошее отношение к людям, уважительное отношение к людям. Тогда через этого люди вас будут, вы будете подниматься дальше. Но следующее. Здесь написано, проходи второе поприще, я по-другому скажу. То есть нужно быть готов идти лишние мили, лишние дополнительные километры. Если вас попросили сделать работу 8 часов, а вы готовы работать 10 часов. Если вы говорите, выполнить работу на 5, а вы хотите его на 10, выполнить. Вы понимаете, о чем речь идет? То есть будьте готовы идти лишние, что-то, сделайте что-то чуть больше, чем требуется. Если вы будете таким, и все люди, все компании, которые всегда так делали, они всегда имели результаты. Следующее. Никогда не переставайте совершенствоваться. Улучшаться. Вчера хорошо, но сегодня могу еще лучше его сделать. Проверяйте то, что вы уже достигли, и как можно, и пути его улучшения каждый день. Следующее, выкладывайся, самоотдача. Пускай самоотдача у вас будет не 100%, а 110%. Следующее, не делай косметических ремонтов, написано. Ремонтируй капитально. То есть, не надо поверхностно. Не делайте дела поверхностно. Не делайте дела поверхностно. Делайте его глубоко. Все, что вы делаете, делайте качественно. Следующее, посвящай себе тому, что делаешь лучше всего. То есть найди. Мы все можем много чего делать. Но найди 2 из 10, что у тебя больше всего получается.
И посвяти Бог 80% своего времени того, что у тебя лучше всего получается. Там будут лучшие результаты. Не убегайте от давления. Это следующий пункт. Давление формирует нас. Формирует наш характер и делает нас способными справляться с будущими ответственностями. Следующее. Будь последовательным. Это значит, что пускай твой да будет да, и твой нет будет нет. Следующее. Делай все, как для Господа. Ну что, 5 минут вошел, это самое, справился? Ну, слава Богу. Спасибо, пастор. Вам здесь передали записку. Если вы не возражаете, я вслух ее прочитаю. Пастор, спасибо, что вы учите. Мы за вами соскучились, ваши лидеры. Это действительно было благословение для нас. Тогда у меня такой вопрос. У меня такое было предложение закончить эти уроки в четверг. Нормально? Да. Завтра закончить. Для кого-то завтра, но я думал в четверг закончить, да? Полностью. Чтобы мне, обычно они заканчивали в субботу. Из-за того, что приезжали, это самое. И если мы закончим это дело в четверг, нормально? Хорошо. Теперь у меня такое к вам объявление. Напишите это себе. Я хочу утвердить Нобелевский премию свою в христианство. Я хочу утвердить свой Нобелевский премию. Кто из вас слышал, что я начинал новое служение в Америке? Кто слышал? И одно из гран этого служения это по поводу, вот это служение, оно будет иметь разные грани. Церкви будут расти, будут поднимать церкви, будем, разные вещи делать. Но одно из граней этого служения, это то, что Бог мне это дал на сердце. Утвердить Нобелевский премию для христиан во всех сферах, 7 сферах влияния. Духовность и социальность, это самое, в правительстве и политике, в экономике, в средствах массовой информации. И я буду вручать их. И когда я умру, через 500 лет я буду еще жить. Потому что будет продолжать вручаться. Это правильно. Я говорю серьезные вещи. Серьезные вещи. Да. Поэтому какой у меня идея? Какая у меня просьба к вам? Может быть, кто-то войдет в историю. Какая у меня просьба к вам? Я сейчас дал задание людям в Америке. Но сделать дизайн. Что-то, которое не просто кубку или бумагу, или сертификат, или диплом, или подяку, или надо что-то, мы будем его выразить. Надо как-то делать символику. Это будет называться, напишите себе, как будет называться. Творцы истории. Подарок творцам истории. Люди, которые меняли свой мир. Люди, которые писали новую историю. Вот. Я хочу их находить, выявливать. Которые меняли свой мир. Благодаря принципам Царства Божьего, мы будем искать их по всему миру, выявлять и вручать. Понятно, нет? И это будет называться премия творцам истории. Творцов истории. Премия творцов истории. Творцов истории. Творцам истории. Творцам истории. Вот. Поэтому давайте, мне нужно завтра или послезавтра, чтобы вы принесли бумажки. Вы написали идеи, что туда должно войти. Может быть, глобус, может быть, рука, может быть, Бог, может быть, я не знаю. Нам нужно сейчас идеи давать, и они будут изготавливать их. Вы поняли, что я имею в виду? Подавайте мне идеи, разные идеи. Не только эскиз, просто идеи. Если кто может делать эскиз, еще лучше.
Na ito nedelem ne no na do piatense. Спасибо.